На берегах прекрасной Волги и зелени ее лесов раскинулся волшебный город, в котором много языков. И город этот Чебоксары, из испокон наших времен, перешагнув 500 лет разом, и 45 он был рожден. И воздух полон наслаждением, красивых парков и аллей. Казалось, прошлое здесь веет, но настоящее ясней. Иду и вглядываюсь в лица добро несущих в мир людей. Конечно, и душою чистых столь много храмов и церквей. Пусть здесь останется надежда, день города один для всех, для самых ласковых и нежных, уверенных за свой успех.